Эразм Роттердамский, философ, крупнейший ученый Северного Возрождения, прозванный князем гуманистов. Стыд – это страх честности перед позором. Язык – лучший посредник для установления дружбы и согласия. Даруй свет, и тьма исчезнет сама собой. Друг должен принимать на себя часть огорчений друга. Никакие житейские блага не будут нам приятны, если мы пользуемся ими одни, не деля их с друзьями. Где спокойная совесть, там нет недостатка ни в каких удовольствиях. Где мучается несчастная совесть, там нет недостатка ни в каких бедах. Любовь – это все, что у нас есть, единственный способ, которым мы можем помочь другому человеку. Никто не может любить другого, если до этого он не полюбил себя. Никто не может никого ненавидеть, если до этого он не возненавидел себя. Человек воюет не с человеком, а с самим собой, и как раз из собственного нашего нутра нападает на нас все время вражеский строй. Даже в самой худшей судьбе есть возможности для счастливых перемен. Иметь много друзей, значит не иметь ни одного. Скрытый талант не создает репутации. Потакать слабостям своих друзей, закрывать глаза на их недостатки, восхищаться их пороками, словно добродетелями, что может быть ближе к глупости. Лучше меньше знать и больше любить, чем больше знать и не любить. Если заводишь новых друзей, не забывай о старых. Тем и отличен от дурня мудрец, что руководствуется разумом, а не чувствами. Ничего нет трудного для человека, имеющего волю. Война, столь всеми прославляемая, ведется дармоедами, сводниками, ворами, убийцами, тупыми мужланами, не расплатившимися должниками и тому подобными подонками общества, но отнюдь не просвещенными философами. Жить достойно не возбраняется никому. Большинство людей глупы, и всякий дурачится на свой лад. Самая низкопробная дрянь всегда приводит толпу в восхищение, ибо значительное большинство людей заражено глупостью. Нам следует только опасаться, как бы не скрыть пороки под именем добродетели. Не назвать уныние серьезностью, жестокость, строгостью, зависть, ревностью, корыстолюбие, хозяйственностью, угодливость, вежливостью, шутовство, остроумием.
Ни один человек на свете не мечтает избавиться от глупости, ибо вполне доволен иллюзорным сиянием своей полной умственной состоятельности. Собственные недостатки, что котомка за плечами, не увидишь. Чаще всего побеждает тот, кого не принимали всерьез. Лишь одним дуракам даровано умение говорить правду, никого не оскорбляя. Каков супруг, во многом зависит от супруги. Всякий порок лишь усугубляется от попыток скрыть его под личиной добродетели. Если кому-либо не хватает даров природы, он возмещает этот изъян усиленной дозой самодовольства. Лишь немногие, чье подлое благополучие зависит от народного горя, делают войны. Моя родина там, где моя библиотека. Война прекрасна лишь для тех, кто не испытал ее. Люди, поверьте мне, не рождаются, а формируются. Ненасытный богач остается беднейшим из бедняков. Ничто так не ускоряет старости, как неумеренные попойки, необузданная любовь и не знающая меры похотливость. Счастье состоит главным образом в том, чтобы мириться со своей судьбой и быть довольным своим положением. Если ты будешь жестоким по отношению к порокам, то окажешь благодеяние по отношению к человеку. Хочешь, гневаясь, снискать похвалу? Гневайся на порок, а не на человека. Церковь основана на крови, кровью скреплена и кровью расширилась. Что постановит страсть, то не продолжительно, мимолетно. Что определит разум, в том век не раскаешься. Человек должен любоваться самим собой, лишь понравившись самому себе, сумеет он понравиться и другим. Нет зверя настолько дикого, чтобы он не отзывался на ласку. В темноте все женщины одинаковы. Значительная часть недоразумений возникает у людей от невоздержанности языка. Дари свет, и тьма исчезнет сама собой. Что у трезвого на уме, то у пьяного на языке. Женщины отдают обыкновенно предпочтение мужчинам, принадлежащим к разряду тех людей, которые по природе своей более способны предаваться удовольствиям и всякому вздору. Все превращает любовь и неумного делает мудрым. Все превращает любовь,
красноречие дает молчаливым, старцев в юнцов превратить милая может любовь. Силу ломает любовь, но и слабых быть сильными учит, в робких, отвагу вдохнуть также умеет любовь. Есть противники, поражение от которых – величайший позор, а победа над ними не прибавляет славы ни на волос. Изящество потребно не в одних искусствах, но во всех делах человеческих. Любовь – это единственный способ, которым мы можем помочь другому человеку. Когда у меня появлялось немного денег, я покупал книги, и если что-то оставалось, покупал себе еды. Баснями желудка не наполнишь. Иногда хорошо любить, значит хорошо ненавидеть, а праведно ненавидеть, значит любить. Эразм Роттердамский. Цитаты и афоризмы. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.